1 января 2018 года Бог открыл это пророчество через пророк Саду, Суньдар, Сельварадж. The final two things the Lord Jesus spoke concerns natural disasters that are going to come. Последние две вещи, которые Господь сказал мне, это про катаклизмы, которые будут прийти. Earthquakes in the Pacific region will increase. Землетрясения вокруг Тихий океан будут увеличиваться. Very specifically, I saw a region in the Pacific Ocean. Очень особенным образом я увидел район в этом Тихом океане. You know, there are many islands in the Pacific. Вы знаете, очень много островов в Тихом океане. The region that I very specifically saw is that is between the central region between the island of Hawaii and the Phoenicians Islands in the Pacific. Это район, который я увидел, лежит между Гавайи и Финикийскими островами в Тихом океане. That central region will experience great deep sea earthquakes that will send shock waves everywhere. В этом центральной части будут очень сильные глубоководные землетрясения, которые будут выдавать силы повсюду. Времени больше не будет. Покайтесь, ибо Царство Небесное приблизилось. Приготовьтесь встретить Господа, вашего Бога.